Доброго дня, шановні світловосці. Мене звуть Михайло Касьянов. Я представляю громадянську ініціативу Світловоспатріотичний. Патріотичний» – це об'єднання небайдужих мешканців нашого міста, які хочуть робити щось корисне для себе, для своєї родини, для свого міста і не бути байдужими. Сьогодні ми розпочинаємо серію круглих столів. Це новий проєкт спільний з телерадіокомпанією Веселка. А також з громадськістю міста, який націлений на те, щоб започаткувати відкритий діалог з метою висвітлення найбільш актуальних і найбільш радивливих можливо питань сьогодення, які на устах у всіх мешканців нашого міста. Зрозуміло, що більше ніж власна родина, власне життя і таке інше, сьогодні всіх турбує та ситуація, в якій опинилася вся країна. Тобто військові дії, які відбуваються на сході України, і не може наше місто і наші громадяни бути осторонь цих подій. І тому та ініціатива, яка нами започаткована спільно з журналістами телерадіокомпанії Веселка, це наш такий невеличкий внесок в те, щоби. Наші, наше місто не було осторонь цих подій, і громадяни знали, що відбувається насправді і як вони можуть в цій ситуації допомогти нашій країні. Серія круглих столів має назву умовну «Світловодськ в умовах АТО. Коли ми почали готуватися до цього проєкту, то з'ясувалося, що питань, які можна висвітлити в даному аспекті, дуже і дуже багато. Це дуже широка тема, яка торкається абсолютно різних частин життєдіяльності нашого міста. Це і громадянська активність, волонтерські рухи, волонтерські справи, це і безпосередньо безпека мешканців, це безпека, Тих об'єктів соціальної інфраструктури промислових підприємств, які знаходяться на території нашого міста, тобто тема настільки обширна і широка, що в межах однієї передачі висвітити її неможливо. І тому ми порадились всі разом і вирішили, що це буде цикл передач в рамках круглостого відкритого діалогу, де ми будемо висвітлювати різні аспекти цієї великої теми. Перший блок, який ми пропонуємо сьогодні до обговорення, має таку назву як «Світловодськ – територія безпеки. Ну, дякуючи активній громадянській позиції, я з великим задоволенням зараз хочу представити учасників сьогоднішнього круглого столу. Це депутат обласної ради і керівник. Одного з найважливіших підприємств нашого міста, і в плані безпеки, і в плані життєдіяльності, директор Кременчуцької ГЕС Яременко Сергій Олександрович, а також громадський активіст Сергій Шепель, який представляє на сьогоднішній день якраз ту частину, певну частину небайдужої громадськості, величезного пласту небайдужої громадськості, яка сформувалася за останні дні в нашому місті. Для того, щоб розпочати нашу дискусію, я хотів би трошечки пояснити, звідки взагалі взялася ідея. Справа в тім, що ну, ми всі є активними користувачами і соціальних мереж, ми активно спілкуємося один з одним іншим способом, публічно, не публічно, і обговорюємо те, що відбувається в країні. Від, в в Певною площадкою для обговорення е, тих питань, проблем, які торкуються сьогодення, стала е, група в соціальних мережах, на, е, наприклад, на Фейсбуці, яка має назву «Світловоспатріотичний». І от дискусія, яка народилася на цій площадці, вона показала актуальність дуже дуже багатьох аспектів сьогодення і в першу чергу безпекових. І в першу чергу, як, як вони впливають на наше місто. Ну, наприклад. Наприклад, дуже багато людей турбує актуальні питання, пов'язані з тим, а що, якщо завтра відбудеться щось ну, надзвичайне, яке торкнеться нашого міста, чи можемо ми захистити себе? Куди е, бігти, ну мовно кажучи, якщо, е, ну, якщо будуть надзвичайні події, чи є де е, сховатися, чи знають люди про те, як поступати в даній ситуації, чи обізнані вони, чи хто їх сповістить, яким чином, де вони отримують цю інформацію? А зараз е, пользуюся тим, що Сергій Олександрович представляє е, і депутатський корпус однієї сторони і являється руководителем. серьезнейшего промышленного предприятия, которое, о котором тоже, кстати, пользователи социальных сетей говорят много, в сети задаются вопросами, насколько наша Кременчугская ГЭС безопасно, насколько она защищена, можем ли мы спать спокойно, зная, что ГЭС в надежных руках, и там сделано максимально все для ее защиты, обороны, ну и так же самое для жителей города. Я понимаю, что есть какая-то, возможно, ну, закрытая информация, которой мы, конечно, не будем касаться здесь, но все-таки, Сергей Александрович, как наша ГЭС? Да, ну, Во-первых, спасибо за приглашение на передачу, потому что действительно вопрос, который поднимается, это очень насущный, очень серьезный вопрос. Кременчуцкая ГЭС входит в состав Укргидроэнерго. Это каскад Днепровских станций, Днепровская ГЭС-ГЭС. Они находятся... Значит, она является... Каскад, каскада, да, она является вторая после Днепрогресса по мощности вырабатываемой. Это 625 мегаватт вырабатываемой мощности электроэнергии. В водохранилище Кременчуцка является одной из самых крупных водохранилищ Европы. И оно является основным регулятором работой всего Днепровского каскада. Ну и, соответственно, сама подстанция, то есть, которая проходит через Крымчевское ГЭС, это является одной из основных таких, скажем, подразделений, которые у нас идут постоянные перетоки, где мы у нас полностью электроэнергия, системы три, три, энергосистемы, да, три 330 линии и 7 154 линии. То есть это достаточно серьезный объект. Это где-то требуется колоссальная высокая квалификация персонала, который ее обслуживает, ну и соответственно вопросы безопасности. В нынешнее время они у нас выходят на первое место в этом вопросе. Хочу сразу сказать о том, что заверить всех граждан нашего города, потому что перед этим уже было несколько совещаний, которые тоже общественность Кремичуга нас запрошивала, и мы там принимали участие хочу во всех заверить о том что абсолютно станция надежная с точки зрения как выработки поставки электроэнергии так и вопросах безопасности значит приезжали специалисты были у нас из ну скажем по своим направлениям которые проверяли силовых структур скажем проверяли надежность всех агрегатов надежность этот самый абсолютно ну то есть скажем так это нету никаких Боязнь, нет никаких оснований переживать за то, что может быть какие-то проведены соответствующие, ну скажем, Технологии. негативные последствия. Техногенные какие-то. Значит, я хочу сказать о том, что у нас достаточно очень серьезная охрана находится на станции. У нас полностью обеспечена система видеонаблюдения, современнейшие стоят системе в этом, в котором постоянно идет мониторинг и которые, скажем, работают, ну, можно определить любое движение, то, которое оно идет. У нас постоянно идет совещание, идет, постоянно мы работаем с нашими службами, службой безопасности Украины, милицией, Министерством обороны. Значит, вчера буквально уже прибыло прибыл у нас подразделение Збройных сил Украины которые мы организовываем охрану полностью шлюза и полностью ГЭС. Это для укрепления, для усиления. То есть это дополнительные Дополнительные, дополнительные для идёт, да. Обселения. У нас абсолютно взаимодействие есть, потому что с городелом, с УВД города Кремичуга у нас разработан соответствующий план, который необходим. Ну и, соответственно, с нами территориально в этом вопросе тоже все разработано. Значит, что бы я хотел бы Попросите, да что за? Сергей Александрович, можно вот параллельно еще вопрос такого порядка. Вот скажите, вот на ваш взгляд, на сегодняшний момент это максимально необходимый уровень э, предпринятых мер безопасности для химического или можно что-то сделать еще дополнительное может быть общественность <coughs> каким-то образом может повлиять на процесс э, усиления безопасности ГЭС? вот я помню стоял блокпост да вот от, определенное время ну в принципе как бы на территории ГЭС, он помогал Думаю, да. Ну, на мой субъективный взгляд. Вот сейчас его не стало. Может быть, стоит его возобновить. Может быть, какая-то другая помощь нужна ГЭС, потому что ну, мы все переживаем за наш город, за его предприятие, тем более за такое важное, как Кирмичевская ГЭС. И, да, спасибо за вопрос. Во-первых, хочу сказать, что блокпост – это как бы компетенция Министерства внутренних дел. Наша задача была это помочь его организовать, там, соответственно, для того, чтобы обеспечить нормальную службу на для людей, которые там находились. Я, кстати, хочу выразить очень большую благодарность нашей самообороне, ребятам чернобыльцам, Кучевурной Анатолии, там, Поляков, Игорь, потому mm -hmm. что взаимодействие с ними и, знаете, такой достаточно хороший патриотизм наших людей, потому что, когда у нас были ряд определенных моментов и нужно было усиливать нам караул, то именно наша самооборона они сразу приняла принял активное участие. И я вам хочу сказать, что ну, действительно люди переживают и еще раз так видно что это ну, такие настоящие патриоты. патриоты нашего города и нашей страны в первую очередь то что касается у нас достаточно силы средств для того чтобы полностью все, все обеспечить для того чтобы работала станция без аварийно бесперебойно да я единственное то что хочу попросить что при любых каких-то подозрительных людях там при каких-то непонятных людей которые появляются об этом сразу сообщать, милицию 02, службу безопасности Украины или на станции. Вот у нас это хорошо было, когда у нас были праздники там вот в Садовом Товариществе на Днепр-2, люди сразу появились какие-то непонятные, ну новые, подозрительные, подозрительные сразу сообщили все проверили и я смотрю, так общественность у нас ну, спасибо большое, что в стороне от этих процессов не стоит. И всех хочу заверить о том, что Кременчугская со своей задачей, поверьте мне, справится в полном на 100%. Спасибо, Сергей Александрович. Действительно, очень важно людям сегодня, жителям нашего города, знать и понимать то, что предприятия, их руководители, руководители на местах, они понимают в первую очередь. То, что происходит, то есть владеют ситуацией, это самое главное. Раз. Во-вторых, делают все максимально возможное для того, чтобы. Ну, я дальше ставлю троеточие, да, не дай бог, там никаких других катаклизмов чтобы у нас не происходило. Ну и э, вот обращаясь уже к громадскости, я думаю, что наверное, будет очень важно, если будет полное взаимодействие с общественностью в плане коллективной безопасности нашего города. То есть мы, все жители этого города, мы не должны оставаться в стороне. И я думаю, что вот тут обращение, что Сергей Александрович о том, что давайте все вместе будем смотреть на то, что происходит на нашей территории. Как вы думаете, Сергей, насколько это ну, правильно постановка вопросы, или власть должна все делать сама, а мы должны как бы задавать ей сейчас, скажем так, если она не будет действовать? Я хочу сказать, конечно, спасибо большое за приглашение и в свою очередь. Я хочу вас заверить, что на данный момент, конечно, наша общественность, как ни парадоксально, она оказалась гораздо более активной, чем представители власти. Вот. Потому что вот месяц назад мы уже собирались по, по, на круглом столе. Да, вот. да. И на тот момент как-то эти вопросы, которые туда выносились, они были восприняты очень холодно. Остро вот. даже сказать. Да. Вот. И как показала потом жизненная ситуация, что эти вопросы, они были полностью актуальны полностью актуальный и с этими вопросами на тот момент мы буквально шли может быть на шаг впереди вот, но из-за того что не было должной реакции со стороны власти мы как всегда опоздали вот. более конкретно это вот как раз тогда Да, хотелось бы остановить немножко, да, поднимались, тех темах, которые были поднимались вопросы именно того проявления сепаратизма в наших городах вот уже именно светловоз там Кировоград, уже наша область то есть Стался вопрос именно о том, что это недалеко, это уже у нас, надо быть внимательным, надо быть бдительным, вот. и после этого действительно вот поднимался тут же Кировоград, это сожженное кафе, да, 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 где да. был штаб, где собирались вещи для бойцов АТО, то есть своего рода такие сумки дети рисунки, делали дети, патриотические, да, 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 вот потом э, очень считаю полезная была инициатива, это координатор при городской власти, то есть это как тогда объяснялось, что это должен быть человек, который должен на себе замкнуть работу всех средств массовой информации, замкнуть на себе работу всех громадских организаций, всех благодейных, ну, да, таким да, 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 объединяющим таким звеном, да, куда по любым вопросам, с любыми инициативами можно было обращаться и не ждать, пока вот эта вся провластная машина сдвинется с места, да. Опять же ж, вообще реакции никакой не поступило и проходит какое-то время и мы узнаем из объявлений, которые развешены по всему Кременчугу, что город Кременчуг создал не то, что координатора, а целый штаб. Да. Город сайт. Кременчуг сайт штаб создано все на очень очень серьезной основе и поэтому опять же ж, мы получается как бы в стране как бы, вроде как бы и заинтересованы, а вроде бы и нет, и ничего для этого не делаем. Вот. То, что касается вопроса, который здесь поднимался обсуждений, в социальных сетях действительно так оно и есть, потому что вопросов задается очень много, и социальные сети сейчас стали очень широкой площадкой, потому что не с каждым вопросом можно пойти к власти, не всегда есть на это время, и не всегда есть возможность дождаться ответа и получить актуальный ответ. Поэтому люди между собой общаются, собираются в какие-то социальные группы, выдвигают какие-то социальные инициативы. И я бы, допустим, сейчас даже разделил бы инициативы на две такие группы. То есть первые инициативы это, которые могут быть выполнены именно людьми. То есть, которые сами выдвигают инициативу и сами ее делают. Mm -hmm. ну, вот здесь у нас полный плюс. То есть люди у нас очень активные, они сами принимают решения, и сами добиваются. Там, где надо какая-то поддержка власти, информация, содействие, там, конечно, мы буксуем. Да. Mm -hmm. вот. Мы буксуем, буксуем полностью. Ну вот, проведение сегодняшнего круглого стола, я думаю, что как раз и есть подтверждением вот такой позиции, которую, Сергей, вы сказали. Действительно, мы хотели получить абсолютно ширый по украинский диалог, чтобы... Снять вот эти вот вопросы, снять эту напряженность, к сожалению, к сожалению, ни Сергей Филоненко, ни Шалаевский Николай Иванович, который может компетентно рассказать, ну, не захотели поприсутствовать. Не захотели, будем додумывать сами. Но вопросы остаются. Вопросы остаются и в первую очередь вопросы безопасности жителей города. Мы хотим понимать, насколько город готов защитить себя сам. Вот по промышленным предприятиям я вот вижу то, что нас волнует, да, руководство предприятий, по крайней мере, понимает, о чем идет речь. Понимает ли город, что происходит? Ну, имеется в виду руководство города. Будем ждать ответа. Сегодня мы э, также видели в социальных сетях, э, такая есть полемика о том, что расскажите как, расскажите что. Вот, например, даже вот выдержка э, я специально распечатал из, э, на сайте Ридный Кировоград. Вот, есть информация о том, что в Александрии э, на Кировоградщине открылись курсы цивильной обороны. Мова идет про Александрию. Навчання цивільної оборони відкрилося в Олександрії сьогодні, 10 вересня. Їх можуть відвідати всі бажаючі, що середи 14 до 16 заняття проводяться на базі міських курсів цивільної оборони. Ну, і тематика курсів, лекції включають такі теми: класифікація надзвичайних ситуацій, що таке тероризм, дії при вибухах і провах тероризму, що робити при виявленні вибуха небезпечних предметів і зброї, оповіщення населення. Ну, важливо на мій погляд, бо раніше система цивільної оборони передбачала оповіщення через доступні мережі через радіомережі, такі інші, якої сьогодні ну, майже немає. Не да. Як сьогодні це буде відбуватися? Засоби індивідуального захисту, ну і таке інше. І тут говориться про те, що ініціатива цих проведення курсів також була від громадськості, але влада підтримала і, будь ласка, курси, курси мають справу. Ну що ж, ясно, що за відсутності тих людей, яким можна задавати ці питання, ми мало чого можемо змінити на сьогоднішньому ефірі, нашому але питання, ну, ми озвучили, і хочемо, щоб в принципі діалог все ж таки відбувся. Якщо Божа ласка, ми наступного разу плануємо зібрати уже формат більш е, наближений до громадських ініціатив, тобто показати, все ж таки, як громада може реагувати, що громада робить е, для. Е, Врегулювання ситуації, які от підвисають у повітрі, мова йде і про волонтерську допомогу для збройних сил України. Отут, от ініціатива там різного роду, і самооборона, і от авганці, які допомагаються. Ми хочемо запросити представників. Мова йде про ту допомогу, яку от, припустимо, люди відгукнулись, коли е, з'явилися нас переселенці з зони антитерористичної операції. Буквально все місто сколихнулося щирі такі благодійні допомоги з цим людям. Мова йде про різні е, волонтерські. Ініціативи стосовно сьогоднішніх подій. Наприклад, у нас є громадський активіст, дівчина, яка працювала в медичній службі Майдану. Вона сьогодні працює над проєктом психологічної реабілітації, психологічної допомоги і людям, які були в зоні проведення антитерористичної операції, і взагалі мешканцям нашого міста в умовах надзвичайних ситуацій. Це ну, я вважаю дуже своєчасно і дуже корисно. І взагалі, дуже багато соціальних ініціатив йде від громадськості. Ми Хочемо об'єднати їх в одній передачі і спробувати систематизувати оті, оті речі, які в принципі в громадськості йдуть. Це буде так би мовити, тою відповіді, про яку Сергію говорили. Про те, що питання, що місяць назад було задано, відповіді на нього немає. Певна координація дій різного боку аспектів, не тільки допомоги військовим, речами, продуктами харчування інше. Громадськість повинна приймати активну участь, і вони хочуть це робити, і вони повинні знати де, і як і коли. Вот же я думаю, что можно подводить и по внеписцамки, можно, я бы да, хотел воспользоваться моментом и обратиться к власти с очередной, скажем так, инициативой, которая в принципе и назрела уже и в социальных сетях и так общаясь с людьми столкнулись с той ситуацией, что наш город, используя, ну, скажем так считая его стратегическое положение, стратегические предприятия и все прочее, он всегда был очень хорошо подготовлен к разного рода нестандартным ситуациям, скажем так. И на данный момент мы все прекрасно знаем, что у нас на предприятиях были бомбоубежища, что у нас по городу расположена огромная количество бомбоубежищ, особенно это район площади. На данный момент такая ситуация сложилась, что они вроде бы есть, но как бы их и нет то есть где они находятся, в каком состоянии, у кого они на балансе, кто должен был их утримывать, кто их арендует, какие проданы, что для этого надо, то есть куда людям бежать. Самый элементарный вопрос, вот пример привожу, у меня в доме расположено бомбоубежище, в каком оно состоянии, ни малейшего понятия не имею, у кого ключи от этого бомбоубежища, опять же, ни малейшего понятия не имею. Но в то же время, если бы, я считаю, опять же, если бы проводилась, допустим, плановая какая-то ревизия вот в данный момент этих бомбоубежищ и... Громадский бы узнала, в каком состоянии они находятся, то есть наверняка есть бомбоубежища, которые находятся более-менее приличном состоянии, то есть и люди имеют возможность спокойно спать, и они знают, куда кто должен пойти. Возможно, есть бомбовещи, которые находятся в более худшем состоянии, разобраться, что для этого надо. И самое простое ⁇ это дать людям эту информацию. Возможно, люди сами бы и организовались, у кого в домах находятся эти бомбоубежища. Навели порядок там. Навели порядок, да, да. Самое элементарное. Порядок там, какие-то там, самое элементарное там. Кровати, диваны. У многих людей это есть в подвалах, оно стоит без дела, это можно оборудовать и знать, что в случае чего-то. По крайней мере, можем... люди должны да. понимать, где это находится, да. в каком оно состоянии, и что для да. того, чтобы сделать. Сергей Александрович, ну, вы тогда уже, может быть, тоже что-то добавите, для того, чтобы мы понимали, понятно, что, ну, по крайней мере, сегодня вопросов задавать. Вы знаете, я так э, с нашей молодежью сталкиваюсь, я смотрю, все-таки у нас растет прекрасное поколение. И несмотря на. Проблемы, которые существуют в экономике везде, все-таки ребята любят наш город, и они по-настоящему хорошо к нему вот, хотят действительно очень многое сделать. К сожалению, очень прискорбно, что мы говорим не о каких-то хороших вещах там экономики, да, а каких-то там этих, а мы да. говорим об обувежищах. Никто никогда не думал о том, что мы они будем говорить, будем говорить да, что это насущная проблема, но, к сожалению... Ну, мы находимся в такое время, и мы должны, как всегда, на шаг вперед опережать. Хватит нам уже быть, тянуться два шага назад, и мы должны быть готовы ко всему. И надо ничего бояться. Если это все сделано организовано, когда это идет инициатива, когда это как бы поддерживается, поддерживается со всех сторон, я думаю, это только придет положительный результат ко всем вопросам. Ну, а самое главное, то, что все должны понимать, о том, что у нас страна одна Украина, никому мы ее не дадим. Скажем так, попирать, да, попирать или еще что-то сделать. Но усилия каждый свою какую-то небольшую лепту на своем, на своем месте. в каком-то небольшом деле должен сделать. Ее. И я думаю о том, что все у нас получится, а те вопросы, которые вы сегодня подняли, они на сегодняшний момент, на жаль, но это так, они выходят на первое место, это самые актуальные вопросы. Ну что ж, на, думаю, на такой позитивной и патриотической, значит, на патриотической ноте можно заканчивать сегодняшнюю передачу. Думаю, мы еще не раз встретимся, публично, непублично будем говорить. но самое главное, чтобы вопросы, которые мы поднимаем, они все-таки решались. Благодарю. А вам, а вам удачи, спасибо. Благодарю. Ну еще хочу поблагодарить еще раз организаторов и телерадиокомпанию Выселка за предоставленную возможность обсудить наши. Общая, волнующая всех жителей проблема. До свидания.